инструменты европейской цивилизации, то много вещей нам придется делать не потому, что это выгодно, а потому, что мы выбрали судьбу. Мало того, мой, в том числе и ДС, мой э, вопрос всегда заключается в следующем: представьте себе, что мы стремимся в Европу, в море денег тратим на стандарты, вообще чем чем занимаемся, чтобы быть похожими, и при этом Господь нам сообщил что через пять лет Европейский Союз развалится. Что мы должны делать? А кто сказал, что мы должны идти в Европу? Пожалуйста, Они не разваливайтесь. Я скажу, я скажу кто сказал. Потому что, я сейчас это скажу, но я хочу сказать, если мы хотим идти в Европу, нам плевать на это, что он развалится. Потому что это только политическая структура. Мы выбрали судьбу, и мы вместе с ней уже будем выбирать и следующие политические структуры. А кто сказал, что мы куда-то должны идти? Дело заключается в том, что э, если мы никуда не идем, то мы сидим в болоте. Мы сидим в болоте. Мы, э, значит, мы не есть сама цивилизация. Понимаете? То есть, ну, я не знаю, какое сравнение, такое просим какой-нибудь бы найти. Но кто мне сказал, почему я не ношу юбку? Я могу носить юбку. Понимаете? Ну как-то почему-то я ношу брюки, а не юбку. Потому что... Есть некие э, границы. И э, когда вы находитесь в границах, вы находитесь в более определенном состоянии. Если вы не находитесь в границе, вы маргинал. Маргинал это ужасное состояние. Оно, э, его даже невозможно. Вот интересно, мы тут говорили о, о том, что выигрывает тот, кто врет. Нет, он проигрывает. Потому что если вы живете вот в я часто бывает, тот, кто врет, он...

От, а як на мене, да, сучасний світ трохи виходяться в іншому росту, Да? як на ну, як мінімум, довга розробка стратегії, яка займає час, потім в кінці кінців проводить до того, що ця стратегія вже не актуальна. Да? Сучасний світ, чому ми кажемо, що ми виходимо там в Європу і так далі, кудись Україна. Е, як мінімум, це іде рух до якихось нових цінностей. Уже зараз скоро, мені здається, там євросоюз, ще щось. Скоро кордонів не буде існувати настільки вільне стає суспільство да, в пересування, там да, в технології, і так далі, і так далі, щоб на мені, держава має змінити свої функції не для того, щоб створювати стратегії для всіх, а як мінімум е децентралізувати правильно кажуть владу і в кінці кінців дати змогу тобто контролю, що відбувається, і якосною ну, давати оті межі. как это все регулировать, а не загалом розробляти стратегии, которые через пару лет, когда они уже будут разработаны, не будут действовать. Я хочу сказать, что я думаю, что мы с вами по-разному понимаем, что это стратегия. Стратегия – это не документ э, какой-то, где написано каждый шаг. Стратегия – это может быть идеологические э, направления, анализ тенденций, и могут быть сценарии. И стратегия э, существует в состоянии непрерывной переработки, непрерывной переработки с учетом э, изменившихся условий. Но э, это дает возможность граждане не должны заниматься этой стратегией, граждане уже жить. Но те, кто управляют э, государством, должны иметь какие-то ориентиры э, для решения. Знаете, если ты не знаешь ответа на вопрос, Говорят, поступая по закону, как я могу сказать, что если вы управляете государством и не знаете немедленного ответа на вопрос, то у вас есть стратегия. Вы, вы ее придерживаетесь. Понимаете? Потом вы можете поменять ее, подкорректировать. Но вы должны постоянно быть готовы э, к каким-то решениям. И стратегия определяет вам направление. Добрый день, Паскевич Константин, у меня такой вопрос, я хотел бы немножко еще развернуться к ценностям. Да? На самом деле ценности же бывают разные, правильно, ценности мы шли каким-то. Крым наш, это тоже ценность, да, как бы своего это рода. ценность. Да, да, это тоже ценность. Так вот, на самом деле Крым наш, да, вот такая ценность, Крым наш была создана буквально в очень-очень короткие сроки. И создана она была государством. Как вот фактически, все, ребят, давайте, э, фактически всей работы государства так, конечно, база была, я не говорю о том, что она с нуля началась, да? База была. Но роль государства достаточно большая в создании ценностей, в поддержке некоторых ценностей и в коррекции движения того же общества. Да. Опять. Янукович вел к золотому батону, это тоже ценность. А да, э, Вопрос такой. Роль государства, какую вы видите роль нашего государства сейчас? Формирование тех ценностей, которые мы хотим как общество. Конечно, можно навязать людям с помощью промывки мозгов, значит, что роль государства достаточно велика еще и в том, что ценности формируются в юности, и школа играет очень важную роль, а школа, государство имеет свое влияние на школу. Так что тут довольно много есть возможностей государства влиять на ценности. И очень, да, но вы же должны понимать, что те, кто решает вопросы этого влияния, они должны быть под контролем общества. Иначе не Бог знает, чего он влияет. Иначе, значит, это... но эта вот формула, которую я сказал, она соответствует российской ситуации государство не исказило российские ценности. Крым наш соответствует ценностям российского населения. Соответствует. Это не создано в этот момент. Российское население имеет имперскую философию. Имперскую философию. Оно считает, что Россия хороша, когда она сильна, и ее боятся. Это есть преимущественное. Философия российских граждан. Поэтому не было бы такой поддержки у Путина, если бы это не со... Путин не есть создатель э, данной стратегии. Путин выполняет заказ российского общества. По-своему, конечно, технологически, но он выполняет заказ российского общества. Я не согласен, что это Путин себе придумал. Если, если бы сегодня Путин умер, что все бы изменилось. Или громче. Промче. Вы говорите, что сейчас к доминирующему влиянию в Украине приходит третья сосуда. Но есть она рвется, а, такая... а, рвется, приходит, я не, парамет, не могу, да. Но есть такое мнение, что вот старая индустриальная форма хозяйствования, она приходит к своему кризису, причем глобально, потому что земля уже полностью освоена. И то есть, что нас ждет? Действительно, кризис нас это землю или что? А не Украину, то есть мы здесь в контексте нашей страны. То есть это будет старая буржуазная история, или все-таки нам нужно перейти к новую форму хозяйства, интеллектуальную? интеллектуальному? Украина сейчас малодееспособное государство и разрушенная экономика. Поэтому рассуждения, которые я читаю о том, какая мы великая страна, и как мы всех обгоним, вызывают у меня сомнения. Значит, нам необходимо восстановить просто управляемость страной и в том числе нормальные условия для предпринимательства. И предпринимательства, но при этом нормальную психологию предпринимателя, у которого искажена психология с учетом того, как действует государство взаимодействие все это комплекс... Недаром Каха Бендухидзе заявил, что такой, такой плохой ситуации, как в Украине, он не знал. Поэтому наша задача, как сейчас, реанимационная. Это восстановить какие-то нормальные формы функционирования общества, во всем обществе нормальных форм. Их нет этих нормальных форм. Янукович есть высшее выражение кризиса. Это он как бы подвел черту по тем кризисам, которые испытывало наше государство э, за эти 23 года. Может быть, это и благодетельно. То есть он довел до абсурда бессмысленность нашего, нашей нынешней системы социальной. Неработоспособность. Вот то, что сейчас происходит, я говорил много раз по телевизору, и могу повторить вам, как, если мы восстановимся, ну если, например, эти самые границы будет не армия будет воевать, то есть на самом примитивном уровне, но не будут просто этих совершенно безумных, например, там пограничники, которые уходят с границы и так далее. Так. Я считаю, что если это произойдет, то нам необходимо обязательно поставить памятник Путину, как человек, который сыграл роль вызова и э, создал э, вот, наше нормальное государство. Я потом подумал и сказал, что может быть имеет смысл их посадить на скамеечку как Ленина и Сталина, Януковича и Путина, как создателя нашего нового государства. Сейчас мы находимся в глубочайшем. Поэтому мировые тенденции, это до них еще дожить надо. Спасибо. А у нас есть крайний срок вообще? еще, товарищи председатели. Еще 10 минут. Хорошо. Еще Вопрос о ценностях. Сложилось такое пессимистическое впечатление, что наши ценности не для экономики эффективного общества. А есть ли какие-то украинские в научные в ценности, которые бы имели приоритет для европейской экономики информационного общества или общества Ценности, ценности роста. Значит, каждая страна имеет свою ментальность, свой национальный характер. И Украина имеет точно так же ментальность, свой национальный характер. И все, что я говорил, о э, наших несоответствии европейским социальным ценностям не касается специ, национальной специфики, национального характера украинцев. Каждый имеет право на свое. Э, немец отличается от итальянцев... Ну, об этом как и вопрос. Нет. Если человек... нет, а вот есть ценности фундаментальные, о которых я говорил, которые, да, мы не усвоим. Наша история. Мы были ориентированы на выживание. Выживание — это определенный тип поведения. Все, что я перечислял, это дает хорошую технологию выживания. И нам придется... Да, но мы же в таком состоянии, что нам нужны эти ценности. Поэтому я говорю, что изменить это можно только с помощью этого третьего сословия, которому нужна свобода. И э, движение, которое распространяет доверие, мы тут не договорились, внутри себя и на, и на общество, оно распространяет, даже в каком-то смысле оно контролирует всякий акт, где мошенник выигрывает, и, и делает так, чтобы он проигрывал. Вы считаете это фантазией? Но я привел вам два примера, когда это не было фантазией. Я описывала модель и хотела оговорить эту модель. Но эту модель я не привел. Я не хочу жить в этой модели, где мошенник выигрывает. Я хочу сделать все, чтобы этой модели не было. Ну, слушай, Спасибо. Еще вопрос. А у меня вопрос, некоторым образом, в продолжении предыдущего. Вот, Украина дала миру несколько прекрасных примеров современных предпринимателей. Тот же Янкун, например. Вот, да. Скажите, с вашей точки зрения, через 7 лет, какие профессии, какие, какое ремесло которому стоит готовить украинских детей сегодня, чтобы оно было востребованным через 7 лет. Вот этот период, на который мы свою визию так распространили. Меня всегда вызывает ужас, когда кто-то решает вопрос будущего. Как бы я готовил украинских детей? Я бы готовил их таким образом, чтобы они знали языки, чтобы они читали лучшие и чтобы они были научены э, ориентироваться на результат, а не на процесс. А они сами решат вопрос, какие профессии выбрать. Я приведу вам такой интересный пример. У меня три дня тому назад была встреча с израильским послом. Я ему сказал, что мы были бедной страной сейчас там. Буквально лет за 10 они стали сейчас уже уровень дохода. Он мне говорит, вы знаете, кто это сделал? Это ваши иммигранты сделали. Это Советский Союз выпустил миллион человек. И они приехали туда, и мы очень боялись их, потому что мы говорили, у нас нет столько рабочих мест. Это я дословно передаю. Они создали рабочие места, и никто им не советовал, какие места создавать. Никто их не готовил какие отрасли идти. Они создали новые отрасли, новые места, и они сделали Израиль богатым. Эти люди могли бы сделать и нашу страну богатым. Но э, так условия не были, так и выше, чтобы они это реализовали. И то же самое, если мы будем надеяться, что мы сумеем создать такие условия, то пусть дети будут максимально образованы, они выберут. Я имел с он считал меня просто идиотом, вот он, значит, несколько раз я участвовал в совещании, где Азаров говорил, так, товарищи, мы собрались здесь в серьезное совещание, для того, чтобы определить приоритеты развития украинской промышленности. Какие приоритеты? Давайте, космическая промышленность. Называйте. Я три раза, когда был, больше со мной не разговаривал. Я говорил, позвольте вас спросить, а почему космическое? А может быть это будет. Я хотел неприлично вещи предлагать, но все-таки с учетом серьезного компании я не приличная. Почему не кефир? Почему не детские салфетки какие-нибудь? Кто вам сказал, что это не будет нашей монополией? Кто вам это сказал? Где это в экономике есть важные и неважные продукты? В экономике есть прибыльные и неприбыльные. И все. Поэтому давайте за эти деньги решать. Давайте их подготовим хорошо, они сами решают. Мы говорим, да, вот антитехнологии, вот это вот, значит, надо готовиться. А вы что через 7 лет это не будет уже второй этап? А какие-то будут что-нибудь такое новенькое, что вы знать не будете? Я уверен, так и будет. <laughs> Спасибо. Добрый вечер, Данил Белозерский. Хотел спросить с приводу места рынка капитала в развитии украинской экономики. У нас такое вражение сейчас, что рынок капитала у нас в принципе не развиненный и в плане пенсионной реформы Какую роль он должен играть и как он должен проводиться у нас в экономике? Если можете сказать, Ну, то у нас он не развит. потому это просто причина, что у нас экономика не, совершенно не соответствует условиям, при которых есть рынок капитал. И именно когда вы не зря же упомянули второй уровень пенсионной реформы, который является ну, одной из толпов этого рынка. Но я уже упоминал о том, что когда вы не верите государству, невозможно внедрить этот, этот, этот уровень пенсионной реформы. Никто туда не пойдет. Вы обязательно вряд можете загонять людей туда. Но тогда люди будут крайне недовольны этим. Люди будут буквально бастовать и восставать. Они будут говорить, пока мы получаем э, пенсии за счет ныне работающих, то у нас есть какая-то уверенность, что будем ее получать. А если вы будете у нас забирать деньги и говорить, что я вам дам через 40 лет, так очень может быть, что мы просто останемся без денег. Поэтому я не исключаю, что это вызовет революцию, ну, бунт. Поэтому, если вы хотите рынок капиталов, то вы должны обеспечить доверие государству хотя бы в этой сфере. Я уже говорил о том, чтобы это сделать, надо ориентироваться не на процесс, а на результаты. Государство должно понять, что ему не доверяют, и делать все, чтобы в этих условиях э, обеспечить минимальный уровень доверия. То есть создать экстраординарные условия, которые бы, э, были бы застрахованы от плохой работы государства. Спасибо. Владимир у меня вопрос по ценности. Вы правильно сказали, что без изменения ценности не будет изменения ничего. То есть как нельзя изменить часть. Будем будет на расчет, да. да. У меня вопрос по поводу ценности нашего руководства. Считаете ли вы, что ценности, которые говорите, должны быть превалирующими, будут разделены нашим руководством, и они готовы идти не на косметические изменения, а на революционные? То есть фактически, если брать ситуацию на сегодня, не получится на старом фундаменте построить что-то хорошее. Можно хватать э, дом очень долго, но будем терять время. И готовы ли они идти в тех минимум, хотя бы в принципе. Я думаю, что руководство ведет себя так, как общество готово и заставить себя вести. Я бы сказал, что для меня всякая неконтролируемая власть э, аморальна. Слишком власть дает много соблазнов для того, чтобы быть убрали, даже убрать людей. Поэтому только жесткий контроль общества, если его не будет, ничего не будет. Если будет, то у нас есть шанс. Сама, сама власть, вот я наблюдал значит, достаточно близко двух президентов. Я могу сказать, что... Это были разные люди. В момент прихода к власти и э, через какое-то время. Причем, даже не знаю, стоит ли говорить, но в общем, куча подержался дольше. Дольше держался как человек. Спасибо. давайте, наверное, на последний вопрос. Скажите, пожалуйста, вы говорили много о кризисе доверия, я хотел сказать, что я, например, абсолютно не ощущаю какой-то кризис доверия у нас в обществе между людьми или, допустим, если я работаю в бизнесе, то кризис доверия между бизнесом. Да, бизнес, бизнес. Между бизнесами? Да. Есть, ну, Вас никто не обманывал? Можно сказать, что такие случаи бывают, но, как правило, там... Потому что я нет, я не могу согласиться с этим. Я хочу сказать, что все-таки в бизнесе, в бизнес-среде существует уже сейчас те, кто, вы говорите, обманывают, они уже не работают. Конечно, бизнес, я, уверен, что бизнес в среднем ранее, чем в политике. я хотел сказать, что существует огромный кризис доверия между государством и бизнесом. Давайте, есть социологические исследования, которые вы все можете их прочесть. Они делаются из социологии, которые прямо задают вопросы о том, там, доверяете ли вы такому-то институту, такому-то институту, доверяете ли вы там своим соседям. То есть там, там сотни вопросов доверяете ли вы. И такие косвенные вопросы, например. Все-таки, например, вопрос, люди нечестны, лучше там, там не делать то-то. Так вот, у украинцев фантастически низкий уровень доверия не только к единственному государству, но и к окружающим людям. Они, то есть из этих вопросов они построены социологически корректно, потому что если вы спросите у человека, честно ли он всегда, скажет, что честно. Но если человек говорит, что, если человек говорит, что большинство людей вокруг него нечестны, то у вас высокая вероятности можно сказать, что он сам нечестный. Так вот, так вот, я хочу сказать, мы очень вот эти социологические исследования показывают, что у нас крайне низкий уровень доверия, просто предельный низкий уровень доверия. Но это, не, это же не вина наша. Это есть технология выживания. И более того, все. так, мы закончим. А что вы <звучит> <звучит> так что движение мы создали? Коллеги, а... да, мы ну, движение уже создали, мы создали его да. вот. а, Из этого всего, конечно, будет... Я сейчас два слова расскажу о том, что будет... Раз уже мы здесь собрались все вместе. Используем этот момент для того, чтобы три момента рассказать о том, что дальше будет происходить в новой Украине. Конечно. Начнем с в принципе, в чем общий процесс Общий процесс делает следующее. Создаются проектные группы. В проектных группах идет работа по разработке тех или иных концепций реформ, стратегий, госпрограмм и так далее.